Привет, меня зовут Анна. Мы с вами продолжаем изучать литературное чтение. Тема сегодняшнего урока — произведение «Стрижонок Скрип». По плану мы сегодня обсуждаем рассказ Астафьева «Стрижонок Скрип» и отвечаем на вопросы по тексту этого произведения. Обратите внимание, если вы это произведение не читали, вам нужно остановить видео и прочитать его. Если вы его читали, но читали когда-то давно, летом и не полностью, перечитайте его, остановите видео. Если вдруг у вас нет возможности его перечитать, хотя бы послушайте аудиозапись и уже продолжайте смотреть это видео дальше. Если вы помните произведение, текст перед вашими глазами, вы готовы со мной рассуждать, искать цитаты, работать с текстом, тогда мы продолжаем. Итак, первый вопрос. Можно ли сказать, что Стрижиха любила своих детей и была хорошей матерью? Попробуйте ответить на этот вопрос самостоятельно. Если вы уже это сделали, я хочу привести вам в пример вот такую цитату. Тогда мама Стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Скажите, пожалуйста, теперь, когда вы прочитали эту цитату, вспомнили, о чем говорит нам автор, считаете ли вы, что мать Стрижиха любила своих детей? Это такой каверзный очень вопрос, да? С одной стороны, она очень жестко поступила, она прям, автор как пишет, долбанула прям его, клювом по голове. Но с другой стороны, а зачем она это сделала? Мы с вами уже как-то обсуждали, что о людях, и о персонажах нужно судить не по их поступкам, а по их идеям, по их целям, с какой целью они это делают. И посмотрите, мама, Стрижиха, она добилась своего. Что говорит Стрижонок? Что пропала всякая охота отбирать еду у других когда-либо, То есть в итоге он перестал отнимать еду у других, ту, которую приносила Стрижиха другим птенцам, То есть он научился делиться таким образом. То есть в целом мы с вами можем ответить на этот вопрос, конечно же, положительно. Мать Стрижиха была хорошей матерью, она любила своих детей, и она их учила так, как она может их учить. Найдите в тексте, пожалуйста, момент, когда Скрипа учил летать вожак Белое брюшко. Остановите видео, перечитайте этот момент. Если вы это сделали, я вам, конечно же, приведу тоже цитату. Мы с вами сравним, что вы нашли, что нашла я. Итак, вместо того, чтобы дать ему мошку или капельку, он ухватил Скрипа за шиворот и поволок из норки. Скрип упирался, пищал. Белое брюшко не обращал внимания на писк Скрипа, подтащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Ну что было делать Скрипу? Не падать же! Он растопырил крылья и полетел. Обратите внимание на то, как происходит вот это обучение летному делу, маленького птенца. Вожак Белое брюшко, почему так вот себя повел в этот момент? Почему он именно так его учил летать? Мог ли он учить его летать как-то иначе? Давайте мы с вами вот о чем подумаем. Если бы вожак его не вытолкнул из гнезда, смог бы ли Скрип научиться летать самостоятельно? Вот это интересный вопрос, подумайте насчет этого. Ну и еще одно задание: найдите эпизоды, где стрижи пересекаются с людьми. Там в тексте есть несколько эпизодов, я предлагаю вам найти их все. Если вы это сделали, предварительно видео остановив, давайте сравним, что у вас получилось, что я нашла. Итак, первый эпизод. А вот у Стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. О чем это говорит? О том, что после встречи с мальчишками Скрип остался без отца. Еще один момент. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул Скрипа. Что только пережил Скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. Скажите, пожалуйста, как ведут себя люди здесь, на природе? Правильно ли они это делают? Ведете ли вы себя точно так же? Что испытывали птицы во время того, как ребята
прикасались, да, что испытывал Скрип, когда ребята к ним прикасались. Жалко ли вам стало Скрипа, когда вы узнали, что у него не было папы, когда он был еще совсем маленьким птенцом? Интересное рассуждение. Конечно, я вам предлагаю подумать, вспомнить, во-первых, как вас учили кататься на велосипеде или плавать. Возможно, вас точно так же выбросили в море, да, или в озеро, и вы там барахтались и глотали эту воду, но в итоге быстро очень научились плавать, или вдруг вас отпустили на велосипеде, перестали вас придерживать, и вы ехали, сильно упали, ушиблись, да? Какие чувства в этот момент вы испытывали, да, когда вас учили? Возможно, вас наоборот учили очень нежно, очень плавно, да, постоянно поддерживали. Вы какие чувства испытывали в этот момент? Подумайте, сравните свои ощущения с ощущениями Скрипа. И, конечно же, я бы хотела, чтобы вы напомнили сами себе, как нужно вести себя на природе. Ведь мы с вами, да, прочитали в произведении, что Скрипу совсем не понравилось, да, что его держали на руках мальчики. У этого Скрипа не было сломано крыло, ему не нужна была их помощь, да. Почему мальчики взяли, достали и начали его трогать своими большими, да, как показалось Скрипу, пальцами? Точно так же, как когда какие-то мальчишки стреляли из рогатки, да, и в итоге Скрип остался без папы. Ну что, подводим итог. Мы сегодня обсудили рассказ Астафьева «Стриженок Скрип», а также ответили на вопросы по этому произведению. И много вопросов я задала для вашего размышления. Пожалуйста, обсудите их со своими родителями, как вы считаете. Может быть, вы что-то не помните, и они вам напомнят. Может быть, вы им что-то расскажете, что они не знали. Я думаю, что вам будет полезно провести такую беседу и такую дискуссию. У меня на этом все. Спасибо вам за внимание. До встречи на следующем уроке. Пока.